Привет всем. Nissan Sunny B15. Короче, после небольшого ДТП пропал сигнал. Начала светиться зарядка периодически. То загорится, то погаснет, то загорится, то погаснет. Начал разбираться, короче, ребята в интернете нам говорят, все, генераторы кирдык. Фазы выгорают, диодные мосты выгорают, смотри, ищи. Открыл генератор, посмотрел, все, перебрал его, короче, весь пропаял. В электрике маленько волоку. Может даже не маленько. Короче, генератор перепаял. Диоды прозвонил. Все на место собрал. Все, щетки поменял. Все нормально, все то же самое, ничего не поменялось. На сигнал нажимаешь, короче, загорается лампочка контрольки аккумуляторной батареи. В общем, начал копаться. Подсказали. Смотри, говорит, вот этот жгут. Вот этот жгут. Вот он идет туда, идет к оси, и вот сюда приходит, вот к этому вот блоку. Короче, я его начал смотреть, но до туда добраться я не смог. Не то, что не смог, просто не захотел ломать все это хозяйство. Там говорили, это и скрутка заводская, которая окисляется, контакт пропадает. Но не в этом суть. Расскажу, как я нашел сигнал. Короче, сюда я полез. Вот эти рулихи очень тяжело снимаются. Не знаю почему, либо я не умею, либо они как-то сделаны так по-уродски. Вот это реле сигнала, черная. Она идет вторая от фары. У нее есть 3 ноги, она трехногая. Там уже похимичил. Нам нужно зацепиться. Сейчас скажу. Вот этот белый, первый провод, зеленый-черный. Вот он. Этот провод идет либо от генератора, либо к генератору, я не знаю, короче. Я, короче, вот на этой фишке его нашел. Вот эта фишка. Вот он здесь. Вот отсюда кидаем новый проводок на предохранитель. Хорн. Ну, то есть звуковой сигнал. Вот он, 10-амперный. Вот эта крышечка отсюда. И все. Напряжение стабилизировалось, видимо, или что-то произошло, не знаю. Сигнал работает. Все ништяк. Все проверил, все точно говорю, 100% работает. Всем пока.